Всем привет! 3 дня назад меня укололи уколом. Нам в поселок привезли сыну наконец-то. Правда, всего 2. И укололись я и председатель сельсовета. Я себя чувствую прекрасно. Председатель, не знаю, как себя чувствует, его никто не видел с тех самых пор. Я чувствую себя замечательно. Температуры нет совсем. Ну, комнатная температура. Ну, единственное, что хвост маленько побаливает. А так нормально, ни разу не кашлянул. Ну, потому что я боюсь кашлять. У меня понос. Боюсь кашлять. Вот, поэтому 3 дня уже не кашляю. В общем, все прекрасно. Буду держать вас в курсе и дальше. А напишите, кто еще укололся в комментариях. По-любому уже не 2 было, не 2 укола на всю страну. Вот, давайте.